не шумы. Полотки на нуле. Леш, что это был за тест? Задний, обратите внимание. Что за тест был? Скрипит что-то, качали, слушали. Скрипит сзади или впереди? Вообще. Это щетки скрипят. Это щетки скрипят. Это их еще не включали. Автомобиль 2007 года, 150 тысяч. Леш, что в итоге-то мы обнаружили причину скрипа? Пока нет. Сейчас протрясем подвесочку, посмотрим, что там стоит. А есть понимание, хоть перед, зад? Или В заказнаряде написано заднее левое колесо. подозрение? Не подозрение на это, но оно может и справа отдавать. И во время движения это может проявляться иначе, нежели Запросто. в статике. Это то, что нам нужно ставить, да? Бешембер? Да. Так с заменой, с профилактикой там что-то изменится? На твой взгляд? На мой взгляд, изменится. Если не изменится, то будем, Посмотрим, будем будет. смотреть дальше. Что будет, да. Может быть, ничего Ну, и колоночки не придется больше делать. А что ты делал, там где-то перегрев, да, даже? Да, с левой стороны я пожаловался на скрип. С левой стороны. Там видно, да? Там видно прям, да. Верхний край диска черный. Ну да, действительно. С той стороны хуже или лучше? С той стороны я еще не открывал, ничего не смотрел. Ну, должно быть хуже. Судя по всему, да. Одна направляющая левого суппорта, вот вторая направляющая. Угу. Но это была смазанная, я просто немножко от коррозии почистил. А это еще не трогал? А эту я еще не трогал, она вся закисшая. Вся прикипевшая, я ее еле выкрутил отсюда. Ну и, соответственно, внешняя колодка у нас... Нет, внешняя колодка, она такая же нормальная, единственное, только она не до конца колодку отпускала, вот видно, как диск подожгло. Чуть-чуть. Середина. Диск сверху до середины черный. Это уже паленый. Его стоит заменить? Я думаю, стоит, но Василий говорит, что пока его не съела, смысла этого делать нет. То есть как бы износ нормальный, не критичный. Все. Сейчас мы его почистим, приведем в божеский вид, сможем. Да. Скотч-брайтом отполируем. Все очищено и все. Да, все очищено, все смазано. Ну, все смазано. Вот так вот выглядит смазанный штырь. А где колодки? Они сильно были изношены? Практически под. Где? Уже утилизирован. Которые слева